Вітання усім глядачам телеканалу Скіфія у прямому ефірі. Програма від першої особи. А це означає, що відповіді на запитання, які нас цікавлять зараз найбільше, ми зможемо отримати від голови обласної державної адміністрації. Отже, у нас в студії Андрій Потілов. Добрий вечір. Добрий. вечір, Алина. Я хочу одразу нагадати нашим глядачам, що вони можуть приєднатись до нашої розмови, поставити власні запитання. Наші глядачі також можуть висловлювати думки щодо тем, які ми сьогодні будемо піднімати, і все це ви зможете зробити за номером телефону, який бачить. Зараз на своїх екранах 49 46 74. Цей телефон працює протягом цього прямого ефіру. Ну а я хочу розпочати нашу розмову із вчорашнього засідання ради оборони області, яке відбулося в Скадовському районі. Які питання розглядалися? Люна, ми щомісячно проводимо раду оборони, де збираються перше ліці області, та силовий блок. таможенники, пограничники, главы департаментов, управления. Фактически собираются все люди, которые сегодня занимаются обороноспособностью Херсонской области. Стараемся проводить Совет обороны в районе, в приграничной территории, для того, чтобы мы там общаемся непосредственно с проблематикой местного района. И также после Рады обороны провожу встречу с представителями бизнеса, с представителями администрации, провожу личные встречи. И вы знаете, встреча хотела, должна была заканчиваться в 4, а вчера приехал уже ночью в Херсон со Скадовска. Ради обороны первоочередной вопрос, который обсуждали, это прежде всего мобилизация, демобилизация, именно насколько мы сегодня укреплены границы Херсонской области. Прежде всего, я уверен, что те цифры, которые сегодня у нас 83%, у нас сегодня планы по мобилизации выполняются на 83%. По отношению к другим регионам Украины, от а вот Одесса, Харьков, Закарпатия и так далее, у нас цифры превышают почти в два раза. Мы находимся на цифрах выше среднего. Выше среднего. То есть достаточно высокий уровень патриотизма на территории Херсонщины. Фактически каждый пятый это доброволец, по циф... каждый пятый это доброволец, который идет сегодня, даже цифры, даже цифры больше, которые идет сегодня в вооруженные силы Украины. Херсонщина высокий патриотический дух. И я уверен, для того, чтобы высокий патриотический дух не падал, очень важно принять достойную демобилизацию. Поэтому сегодня у нас принято решение, мы открываем единое окно. Единое окно для участников АТО. Где будут Что передбачает за единое окно? Единое окно. Мы изначально рассматривали завести карточку. Я говорю, мы живем уже в 21 веке, 2015 год. Надо использовать электронные носители. И теперь мы У нас будет за каждым военнослужащим, который возвращается с АТО, будет файл, где будет четко на контроле семья военнослужащего, на контроле будет сам военнослужащий, где необходимо пройти психологическую реабилитацию. Мы все прекрасно понимаем, люди смотрели смерти в лицо, в них стреляли, они стреляли. И очень важно, психологическая реабилитация. Мы связались с лучшими психологами мира. И сегодня, это опять же, не бюджетные средства, направляем в ближайшее время в Израиль, в Израиль наших врачей, которые считаются лучшими военными психологами, где обучат наших специалистов. Хотим, поставлена задача, сделать медицинский осмотр каждого наслужащего. Мы прекрасно понимаем, в каких условиях приходилось ребятам воевать. Поэтому Анализ крови, анализ всех-всех-всех требует 3-4 дня. Мы берем 7 дней. Конечно, хотелось бы, правильно было бы сделать систему карантина. Перед тем, как военнослужащий попадет к себе домой, необходимо их постраиваться, чтобы была система карантина. Для того, чтобы пройти все обследования и при необходимости, если человек здоровый, отправить домой. Если Ні, здорово, є якісь єскіта проблеми взяти його на лікування. Ну от щодо медичних закладів да. чи готові вони сьогодні приймати демобілізованих? Чи є в них запас ліків? І ну ми не, не, не повинні забувати, що це особливе, особливі люди з особливими травмами, якщо вони будуть, чи готові вони надавати першу медичну допомогу? Льона, ви знаєте, ребята виконали долг перед родиною, перед нами. Вони вони захищали Україну, захищали. Херсонщину защищали каждую украинскую семью, и поэтому мы сегодня обязаны выполнить долг перед ними. Поэтому лучшие херсонские врачи, врачи Херсонщины будут оказывать медицинскую помощь всем военнослужащим, которые, которые демобилизируются. Это, это вопрос чести. На это предусмотрено в бюджете областном 1 миллион 600 тысяч гривен. Это вопрос первоочередной лекарствами ребята будут обеспечены, все необходимые все анализы, мы, все, это будет, все это будет сделано бесплатно. Это вообще даже не, не обговариваться, это само собой разумеется. Следующий вопрос, когда мы вылечим, если будет необходимо лечить наших военнослужащих, это сделать так, чтобы военнослужащими были, были приняты нормально в обществе, в социуме, это очень важно. Поэтому каждый военнослужащий должен получить рабочее место. Кто-то вернется на свое рабочее место, где он до этого работал, а у некоторых будет проблема с трудоустройством. Поэтому сегодня каждый глава района, каждый руководитель местного самоуправления будет нести персональную ответственность за трудоустройство и за быт военнослужащих, за семьи военнослужащих. Я уже сегодня веду переговоры с охранными фирмами, со строительными компаниями и со многими предприятиями, где бы... Ми могли би трудостроїть, а то очень важна. Скажіть, будь ласка, от такий момент отримання пільг на оплату житлово-комунальних послуг є. Вже прецеденти, коли люди дуже довго оформлюють ці пільги. Чи можна якось пришвидшити цей процес? Якось посприяти, щоб наші військові, які повертатимуться із зони, АТО, все ж таки ці пільги отримали. Есть проблема то, что некоторые сессии городо-районных советов или не провели сессии. То есть было принято решение со стороны областной державной администрации, что какую финансовую нагрузку берет на себя областной бюджет, какую финансовую нагрузку берет на себя районный бюджет или местные, местные бюджеты. Если есть проблема, то из-за проблемы не все провели сессии и внесли данные льготы. Этот вопрос будет взят на контроль. Сегодня еще фактически Никто не вернулся, они буквально вот час будут возвращаться. Поэтому, если будут такие проблемы, у нас будет и создана горячая линия. У нас на базе, на базе коммунального предприятия, которое возглавляет наша э, жена нашего героя Виктория Вагнер, именно она будет этим, этот вопрос курировать. На базе этого предприятия будут лучшие юристы. Будут лучшие, лучшие специалисты, которые будут сопровождать каждого наслужащего. И не просто горячая линия, они будут сами звонить и спрашивать, все ли у вас в порядке, есть ли какие-то проблемы, чем можем вам помочь. Поэтому трудоустройство будет тоже взято у нас под, под личный контроль. Мало того, в Скадовском районе пользовался случаем, я провел встречу с головами районных администраций и с директорами пансионатов, крупных пансионатов, пенерских лагерей, которые будут открывать новый, ну, которые будут открывать сезон в 2015 году. Обратился к ним, к ним с просьбой. Сегодня областная администрация создает максимальное сприяние развитию бизнеса. Мы хотим, чтобы полностью уничтожить коррупцию на нашей херсонской земле. Я четко вас уверяю, в стенах областной администрации коррупции нет никакой и моя теперь задача уничтожить коррупцию на уровне территориальных органов. Ко мне приходит разная ситуация, где там, там, где-то есть коррупционные действия. Обращаюсь к всем предпринимателям, не давайте взяток. Именно они и стимулируют, и стимулируют коррупцию. Проводил встречу Алена неделю назад с, с активом предпринимателей и обратился к ним с просьбой, не давайте взяток. І саме ви якщо будуть якісь бути то попитки вимагательства, сообщайте лично мені. Ми будемо буде будь вопрос прозяти на контроль. Якщо ви вже почали говорити про зустрічі з підприємцями, які мають відкривати туристичний сезон, як ви вважаєте, наскільки він буде вдалим? Ви побували на у Скадовському району, районі? Побачили можливості і готовність цих підприємств до нового сезону? Моя задача – создати інвестиційну привлекательність. Те, що сьогодні запущений аеропорт в місті Херсоні і вже в марті місяця буде ежедневні рейси на Стамбул, це вже є інвестиційна привлекательність. Сьогодні створені Я уже об этом говорил, повторюсь, что сегодня создана система, именно система освещения в аэропорту, которая и сделала наблюдение аэропорта таким образом, что мы можем теперь и ночью, и в туманы принимать самолеты. В ближайшие три недели, через три, три недели мы получим лицензирование, спецлицензирование нашего аэропорта, мы перейдем на другой уже уровень. И сегодня рассматривается вопрос, чтобы наши самолеты с Херсона летали и в Киев, я настаиваю, чтобы и во Львов, я настаиваю, чтобы и в Среднюю Азию и так далее. над этим вопросом работаю. есть такие косвенные моменты, которые работают на развитие туризма. Я хочу вернуться именно к представителям бизнеса туристического. Я обратился к ним, что сегодня будет сприяние областной администрации для того, чтобы их бизнес развивался, попросил, чтобы они также были социально ответственными. Каким чином? Сегодня у нас, есть, у нас есть цифры 378 деток, это дети, дети военнослужащих, которые школьного возраста от 7 до 17 лет, которые сегодня надо оздоровить на берегу Черного Азовского моря. А именно детки, которые не школьного возраста, с мамами, также надо будет оздоровить. Поэтому каждая семья военнослужащего, дети, именно дети. А если дети не школьного возраста, то мама с, с ребенком пройдет оздоровление, у нас на наших курортах. Я обратился к ним с просьбой, что давайте они пусть они откликнутся к нам. Областная администрация даст благодар, благодар, благодарность за сезон, и эта благодарность будет висеть на стене, на стене того или иного учреждения. Я обратился, что вы сами увидите, что это будет прежде всего в пользу к вам. Когда придет к ним чиновник, сыны пойдем станция эколог или кто-то еще, которые будут вымогать, пытаться вымогать финансовые ресурсы, это будет охранная грамота. Первый шаг, мы у нас будет на нашу горячую линию будет сделан звонок. Мы не будем долго разговаривать, отправим туда этих же ребят, бывших атошников, атошников, не бывших атошников, которые пойдут и расскажут данному чиновнику, как надо любить нашу прекрасную Украину. Поэтому сегодня мы объединим и общественность, и чиновников, которые сегодня будут служить в Украине, и в том числе представители бизнеса. Сегодня мы все должны сделать так, чтобы принять наших военнослужащих не просто горячо, достойно, достойно и чтобы они понимали, что они защищали Украину, а некоторые сегодня полегли. На полі на полі бою і цим сім'ям буде особе на шеї. Але от якщо говорити про військових, і зокрема ті, які зараз знаходяться у нас на території області, то є певні проблеми. Зокрема, це стосується прикордонних районів. Там є така велике зосередження військовослужбовців, і на жаль, є скарги від місцевих жителів, що не всі з них поводяться пристойно. Я знаю, що ви неодноразово вже ініціювали відродження роботи військових комендатур в цих районах. На якій стадії вирішення цього питання? Буквально в сентябрі, коли я прийшов з тіни обласної адміністрації, почав проводити перші ради оборони, я звернув увагу, що є проблематика саме комендатур, там, де знаходяться скоплінь, ну, там, де знаходяться іменно бази військовослужбовців навіть вдоль границі з Кримом, там вистачає проблема з армією. Всі прекрасно розуміємо, що, що сьогодні представляє Украинская армия именно мобилизована. Это средство украинского общества. Люди многие имеют психологические проблемы, некоторые имеют вредные привычки. Понимаем, какие и так далее, и так далее. Поэтому я когда услышал факты, что есть факты злоупотребления спиртным, есть факты и более худшего характера в тех районах, а милиция, к сожалению, не может на данные проблемы влиять, поэтому поставил задачу номер один создание комендатур в тех регионах, где находятся военнослужащие. Вы знаете, мне одно возмущает. Всем, всем писем я отправил на Министерство обороны. Наконец-то, уже в начале года, меня услышали и уже есть команда размещения комендатур на территории Херсонской области. Но возмутило другое. Почему-то э, увидели их, захотели комендатуру размещать в областном центре в Херсоне. В областном центре все Но, у нас в порядке. доречно? Все у нас в порядке. У нас под контролем состояние у милиции, под контролем работы службы безопасности Украины. Проблематика существует как раз в тех селах приграничных, где, вот вы знали, не знаете, недавно был случай в Новотроицком районе, где была, ну, скажем так, каким-то образом обстреляна э, легковой автомобиль. Потом оказалось, что не ребята были... Не что этих людей вильный доступ до зброи. Ребята были выпившие, Поэтому первоочередная задача. Нам не надо человеческие жертвы. Нам не нужно этих ребят садить в тюрьмы. Необходима работа на профилактику. Необходимо, чтобы вы были комендатуры, которые работали в режиме, как сегодня работает областная администрация, круглосуточно или хотя бы рабочее время, и общались с солдатами. Солдат, который не занят делом, фактически это проблема для армии. Солдат должен заниматься физической подготовкой, солдат может заниматься Тактической подготовкой, как солдат должен заниматься строительством, ремонтом, обустраивать свою военную часть. Когда он будет занят делом, тогда он не будет выпившим. Если еще будут работать комендатуры, которые будут контролировать работу командиров, контролировать работу солдат, контролировать, как они работают, несут свою работу. Я думаю, таких случаев будет меньше. Я эту проблему вижу. И наша задача сделать так, чтобы усы выделил нас в Киев. И решил проблему, которая сегодня есть в Версунской области. Вы сказали, области. что 7 листов было отправлено на Министерство обороны. Чи ответ есть на эти листы? Вы знаете, листи? можно понять сегодня и Киев. Сегодня видели, видели, какая была сложная ситуация на востоке Украины. Фактически идет необъявленная война на востоке. И, к сожалению, эта проблема ну, не была крайней. Сегодня уже есть перемирие. И буквально моя поездка в Киев на прошлой неделе дала свой результат. Во-первых хотя согласовали четвертого зама, зама губернатора, который будет заниматься обороной, помогать мне с обороной, обороноспособностью Херсонской области. Очень много времени уходит, до 50% времени у меня уходит именно на данную проблематику. И согласовали мне, что у меня будут представители Министерства обороны в стенах областной администрации. Это мне необходимо для того, чтобы Киев слышал и видел что та проблематика, которая сегодня есть в Херсонской области. И мы настаиваем, чтобы именно комендатуры находились не в областном центре, находились в Чеплынке, Геническе, Скадовске, именно в тех районах, где сегодня базируются воинские части. Будем надеяться, что вас почуют в Киеве. Не так давно в Киеве Рада национальной безопасности и обороны приняла решение про укрепление линии обороны на В сході це Луганська та Донецька область. Якщо говорити про Херсонщину, ми теж прикордонна зона зараз маємо такий особливий статус. Чи є відповідне рішення щодо укріплення у цієї лінії кордону між Херсонщиною та Кримом? Чи виділені відповідні фінансові засоби для того, щоб якимось чином ну, захистити себе? Напевне, президент зібралися глав обласних адміністрацій. В субботу на прошлой неделе и стоял вопрос. Это именно создание фортикационных э, сооружений э, на грани на линии, на линии сегодня разграничения огня Донецкой и Луганской области. Сегодня у нас перемирие, и сегодня стоит задача перед каждой областной администрацией оказать помощь. Не, помощь она будет финансово с бюджета, бюджета будут выделены деньги. А сегодня именно каждая областная администрация выделяет людей. И мы фактически всей Украины будем строить линию обороны линию обороны с бандитами, с террористами, которые оккупировали территорию Украины. Но Херсонской области и Николаевской поставлена задача именно строить линию обороны сбоку, Бо, сбоку Крыма. Задачи нам сегодня нарезают. Сегодня рассматривают, в каких точках должны стоять именно данные, данные центры обороны. Ну, мне что очень радует, что сегодня я увидел технические чертежи. Я сам производственник и инженер, и мне очень важно, чтобы это было правильно, грамотно. Когда есть чертеж, когда есть план, когда уже есть полностью анализ территории, когда уже сделаны геодезические работы, проведены. Сегодня это уже выходит на другой уровень. Сегодня мы уже фактически и армию, армию одели. Армия уже у нас нет проблем ни с продуктами, ни с питанием. Уже я сегодня вичуваю информацию, что и техника более в порядке. Год, у нас 23 года уничтожали украинскую армию. когда сегодня идет критика в адрес, в адрес военных многих генералов, да, сегодня я также вижу, что нам необходимо новых молодых генералов. И может необходимо им пройти обучение в НАТО, обязательно пройти обучение в НАТО. Да, сегодня не хватает техники, но сегодня фактически новое, мы выходим на новые рубежи, на новые, для того, чтобы запустить новые заводы, необходимо пройти технологический процесс, но за год мы же эту проблему решили. Такая же сегодня существует проблема и с инженерными войсками. Сегодня я уже вижу конкретные результаты, конкретные документы, чіткі задачі, які будуть виконані буквально в ближайший період времени, в марті в апрелі. Україна відрожується, відрожується українська армія і дух український растет. Ми до цього говорили, що по е, лінії кордону між Херсонщиною та Кримом зараз робляться рви відповідної е, ширини. Тобто зараз вже йде мова про більш серйозні фортифікаційні е, укріплення. Я так розумію. Так, да, то сьогодні, звісно, укріплення. полностью там, там, где будут базироваться, там, где будут жить военнослужащие, там, где будут кухни, где будет находиться техника, склад боеприпасов, это уже э, фактически инженерные сооружения. Бетон, лес, именно будут применяться строительные материалы, и задача стоит буквально в сжатые сроки все это, все это, именно построить, да, построить. Фактически, если вспомнить, Чернобыль, помните, когда мы всем миром, всей Украиной восстанавливали... Чорнобильську атомну станцію зробили іменіфак. Саркофаг. Саркофаг, саркофаг. Така ж сама ситуація. Сьогодні ми всім міром, всі України захищаємося від окупантів Російської Федерації, яка сьогодні окупувала територію України. Ну, от сьогодні, саме в ці дні, ми згадуємо суму, суму для України річницю. Це річниця анексії Криму. Ну можливо, давайте от пригадаємо трішки, яким був цей рік. Як ви вважаєте, що змінилося, і чи можливо, що Крим все ж таки повернеться, він е, все ж таки буде в складі України повноцінно? І як ви вважаєте, що змінилося за цей рік для Херсонщини, для жителів Херсонщини, оскільки поки що ми бачимо лише черги із машин на кордоні з Росією? Ми бачимо, що абсолютно. Відсутнє транспортне э, спілкування, ну мається на увазі громадський транспорт. Ще якісь новації є чи будуть? Люна, мені взагалі трудно зрозуміти психологію Путіна, тому що фактически в мире, два назад, фактично міре відказувався від граництва. Торговля йшла через інтернет. Настолько в Європейський Союз ішла торговля між странами, і ми забувати, що такое границі. Это мышление 18 века, когда оккупация Крыма, оккупирование Крыма, мы это называем временной аннексией. Я абсолютно уверен, что сегодня, живя в 21 веке, с новыми технологиями, уже в каждый, каждое десятилетие больше и больше стран летает в космос, уже сегодня прорывы идут в различных направлениях науки. Сегодня уже фактически интернет меняет многие вещи, многие вещи меняет сознанию людей. Взять проводить какие-то границы ⁇ это просто сознание 18 века. Поэтому я абсолютно уверен, что Крым будет украинский и просто необходимо, чтобы прошло время. Ми це будемо вспоминать вже в історії, про звичайну трагедію нашого государства. Просто плохо, що гибнут наші українські ребята, які могли жити, создавать сім'ї і рости дітей. Ну, что щодо ситуації на цьому э, прикордонному э, прикордонні дільниці чи можна якось полегшити життя людей, для того, щоб вони могли вільно все ж таки їздити до Криму і з Криму сюди на э, материкову Україну. Ви знаєте, сьогодні необхідно создать так, щоб була безпека наші жителі українців. Украины, безопасности были жители Херсонщины. Если у нас будут поездки, бесконтрольные поездки, Крым, Херсонская область, то это есть возможность для того, чтобы проникли на нашу территорию Ну а чем можно сделать это цивилизованно? сегодня необходимо, прежде всего, перекрыть поток, перекрыть поток пассажиров. Сегодня не вопрос. Может, могут на автомобиле, пассажиры вместе с водителем, 4 человека пересекать границу. Это проблем нет никаких. Есть проблема с грузовым автомобильным транспортом. Но я вам хочу сказать, что эту проблему создает Российская Федерация. Буквально на радиообороны в Скадовске пограничники поднимали вопрос, что большое, большое, количество, большое количество очереди, до 500 машин стоит в очереди, люди стоят по 8 суток. 300 машин сегодня может обслужить таможня у, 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 Украины, пропустить на территорию российской, временно аннексированной Крым автомобили. Почему-то со стороны Крыма сдерживаются автомобильные потоки. Это уже вопрос крымской, тоже вопрос именно к, тем, к той стороне, почему так они поступают. Да, сегодня есть проблема с обладостроительством территории. Мы сегодня данным вопросом занимаемся. Буквально я вот сейчас проводил встречу с коммунальным предприятием будущим, который будет заниматься данной проблематикой. После эфира опять уже областную администрацию буду продолжу дальше встречу. Сегодня наша задача благоустройство той и той территории. Тем более идет курортный сезон, количество автомобильного транспорта в одну и в другую сторону. Поэтому наша задача в ближайшее время сделать благоустройство. Я был в Киеве, также встречался с определенными службами. Сегодня убедил их, что необходимо выделить деньги с государственного резерва. Нет, мы не найдем деньги в областном бюджете для этой проблемы. Деньги будут выделены. Сегодня мы занимаемся вопросами именно земли отвода, созданием коммунального предприятия, территор... какая, какая будет территория под пограничником, территория коммунального предприятия, который будет заниматься обслуживанием контрольно-пропускного дан... контрольно пункта. Мы этой проблематикой занимаемся. Аннексия Крыма произошла как стихийное бедствие, и мы не могли быстро оперативно данную проблематику решать. Поэтому проблема будет решена. Андрей Станиславович, вы не отмолвляетесь от від своей идеи продавать воду Крыму за европейскими ценами? А давайте подойдем к этому вопросу именно справедливо. Справедливый подход. Разве справедливо, когда сегодня Российская Федерация, Российская Федерация продает Украине, братской Украине, братской Украине, в газ по среднеевропейской цене. И представители Газпрома заявляют, хотите платить деньги, платите среднеевропейскую цену. А потом мы узнаем, что цена для потребителей европейских еще на 20% дешевле. Изначально нашу экономику, промышленность загоняли в угол. Это один из планов Путина. Сделать нашу, нашу, не допустить, чтобы Украина была европейской державой. Поэтому разве не справедливо сегодня с точки зрения политической сделать так, как опять же для аннексированной территории Крым, там, где сегодня хозяйничает Владимир Путин, пусть покупает воду по среднеевропейской цене. Если вы откроете Google, интернет, вы посмотрите, что среднеевропейская цена сегодня технической воды 1 евро кубометр. Поэтому это абсолютно взвешенная цена. Но мало того, я как экономист начал заниматься анализом реальной стоимости воды. А давайте сегодня посмотрим. Для того, чтобы в Крым, Крым ишла вода, сегодня надо обслуживать. Каховский, Каховский водоканал для того, чтобы именно площадь данной воды находилась выше, чтобы вода шла по наклонной. Обслуживать Каховский водоканал необходимы инженерные службы, техника, амортизация, топливо. Это целое структурное подразделение. Это потеря воды, которая, потеря воды, которая уходит естественным путем, это отражательное зеркало. Необходима оплата электроэнергии, которая для, для подкачки воды. Некоторые села в процессе того, когда, когда, ну, когда в канал, по каналу идет вода, и происходит затопление сел. Поэтому круглосуточно фактически стоят насосы, которые откачивают данную воду. Канал, который идет в Крым, необходимо тоже обслуживать. Мы взяли все эти цифры, сегодня анализируем вместе есть такой институт водного хозяйства, академия в городе Киеве. Мы продавали порядка 1 миллиарда кубометров воды, 100 миллионов в Крым. И тогда, вода была, тогда цена была копеечна для аннексированной для Крыма, в том числе в составе Украины. Сегодня это аннексированная территория. Сегодня фактически Владимир Путин заявляет, что он отвечает за данную территорию. Но если он отвечает за данную территорию, тогда пусть он готов платить по рыночной европейской цене. И политически 1 евро. И реальная цена, если у реальная цена, если мы... Раньше государство датировало данные финансовые потоки, которые я только что назвал. То есть мы берем все эти дотации, посчитаем на структуру себестоимости. На структуру себестоимости. То мы, к этой цене и подойдем. И подойдем. Поэтому если, Россия, если аннексированная территория Крым захочет покупать воду у Украины, Цена виготовішена ціна, ви вже... ціна быть 1 євро. Ви готові тисячу, називати ціну. Це... Ми вичерпали час в ефірі. Я вам дуже дякую, що ви прийшли до нашої студії. Дякую нашим глядачам, які були з нами. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувались із головою обласної державної адміністрації. В студії у нас був Андрій Путілов. На сьогодні це все. До наступної зустрічі.